Вы получаете боевые ну, так уже начали получать вы У нас уже двое. ушла ну, Давайте вот у нас. Я у могу вы Не надо, никого не обманывал. Не надо. Не надо. Ничего не надо, этот бред. Никого <социатива> не обманывал. Он был в розыске по, по полицейскому, по полицейскому э, резерву. Нет. Я повелась. Пошла ему навстречу. Это моя внутреннесть. Он тоже повел. И я заключу огромный штраф. Спасибо, я не ему большое. Просто его хорошо. Вот на сегодняшний день очень много получил ребят по мерсе. вчера в том числе. Что нам делать на сегодняшний день? Вот да. да, это основной, вот это основной краеугольный камень, почему я не могу, вот мы подаем эти списки, да, да Теперь смотрите по поводу городских военкоматов. Даже если ты получаешь повестку, ну, с повесткой еще может быть, ты там какие-то плюс-минус 2-3 часа, ты к ним попадешь. Ты приходишь туда просто для обновления данных, потому что снап не камень, все равно надо идти туда. Ты приходишь сюда, ребята, в электронную очередь, снимаешь, снимаешь QR-код на и месяц и в одном военкомате нет места. Дело не в этом. А Идет а в военкомат, получает боевую есть? повестку. Все, вопрос закрыт. А Потому что ну, там просто там, просто, там, Он там, дает там распечатка а и Да когда отдать в и получить. Вот. А, Посмотри, а давай кто-то один То есть, и мы попадаем туда, нам говорят, опа,

Так тут почти Выглядит. все были уже в ТЦК. Еще, смотрите. Ну вот, я был, Саша был, Виталик был, Виталик был, все были. Все были в ТЦК. Все пришел, они получили поездку. мне проще даже самому губернатору набрать, чтобы вас оттуда отпустили. Чем я звоню на, на каждого, понимаете? Да, да, а, можете. Можете. а нельзя организовать это не просто так, как вы говорите. Хаджи... Да. Давайте по одному. Да. А нельзя так просто организовать так, как организовали Давайте свое в Дайте слово, а. Разрешите я скажу. По поводу, вот, группа идет в, Хаджи... в Хаджибеевский ТЦК для обновления данных. Несколько дней назад пришло на организацию список на Киевский ОСЦК. Я в этом списке. Делиться в течение 48 часов для понадобления обликовых данных. Так. Про повестки слова нет. Так. Начальник мне говорит, все хорошо, иди, ты оттуда выйдешь. если мы на связи с губернатором, классно, мы всех отмазываем. Я иду туда, захожу в 10 утра, выхожу в 5 вечера с боевой повесткой. На что мне говорит ну или самого рекома, что у тебя оснований для брони нет. То, что ты работаешь на скорость, ты большой молодец. Вот тебе мы идем навстречу, даем месяц для решения вопроса. Торопите на час. Об этом говорят уже как минимум год. И он сказал, что ваше начальство ничего не делает. Так, Они должны прийти со списком и утверждают этот список. Ребята, а давайте Я списки, списки, списки ваши на бронь отправляем каждый, наверное, раз а подождите, ну. Давайте по. Подождите, я договорю, подождите. Я получаю по игру повестку. Мне говорят, все хорошо, мы ее отменим. Не переживайте, что будет классно главное, что с этого вышло. На следующий день происходит ситуация с Как там все было, я не знаю, не буду утверждать. Уже. Хорошо. Еще через день, точнее вчера, приходит начальник на собраниях и говорит, ничего не будет, мы ничего не решаем. Кто получил повестку, тот получил. Александр Иванович, Александр Иванович, да. И вот я сижу с боевой повесткой, и мне сказали, что никто ничего не решает. Я с Березовским, я получал боевую повестку, меня вытащили, звонили за меня, но мне выдали просто повестку прийти в течение месяца, тоже сказали. Мы даем тебе месяц, чтобы твое начальство тебя забронировало. И дали мне повестку на 24 этого месяца, просто прийти. И если я вы приду... Фани. Фани, да. В смысле, досидел ну, до понедельника. Есть, вы в получили повестку? Да. Нет, я не получил и боевую повестку. В понедельник, и в понедельник мне знали, Нет. Это не так было. Идти на Нет. Я пошел, прошел данные, сдал свои документы. Мне сказали, мы тебя наберем, когда все будет готово. Я прошел ВЛК, отдал все свои документы. Мне сказали, когда будет все готово, взял письмо, которое вот печатали, пришел с этим письмом, сдал это письмо, прошел ВЛК, отдал все документы. Мне сказали